Гипертрофированные аденоиды – частая причина обращений к врачам-лорам и к врачам-педиатрам. Давайте разберемся, что это такое и когда это действительно проблема. Под аденоидами поднимаются увеличенные носоглоточные миндалины. Врач-педиатр их посмотреть не может, а хороший врач-лор может. Для этого необходимо провести назальную эндоскопию, завести эндоскоп в нос. Из-за чего они увеличены? Чаще всего они увеличиваются за счет вирусных, бактериальных инфекций, потому что носоглоточные миндалины первые, кто с ними встречаются. Также они увеличены у детей из-за того, что скорость роста лимфоидной ткани превышает скорость роста костных структур. Когда это действительно проблема? Если у ребенка частые рецидивирующие средние отиты, либо затяжные, непроходящие серозные отиты, либо если у ребенка присутствует обструктивное апноэ сна или носовое дыхание затруднено всегда, а не только в период ОРВИ. Как определить, нужно ли оперировать ребенка? Нужно, чтобы хороший лор-врач зашел эндоскопом в нос и посмотрел, насколько аденоиды перекрывают слуховую трубу и перекрывают носовые ходы. Если это действительно так, даже на фоне здоровья, тогда это показание к операции. Все остальное не является показанием.